Схета. Погода пока не очень. Надеемся, что хуже не будет. Туристов нет. Идем искать экскурсовода. Вот это Савицкая-отель, или как там, церковь. Схетицхавели. Да, светится. Вот это внизу такая вот достопримечательность. А потом мы поедем. Сейчас выйдем за угла, увидим. Там наверху есть монастырь, который сравнивается с Иерусалимом. Специи, чай, местный рыночек, сувениры, магнитики, шапочки, тарелочки. Схета – это древняя столица Грузии, которая была столицей 800 лет. А потом один из царей перенес в Тбилиси. Катедральный собор Светицховели построен в 11 веке. Но это не первое сооружение на этом месте. В 4 веке Грузия приняла христианство как государственную религию. И здесь, на этом месте, первый христианский царь Мирия построил. Грузинская церковь стала независимой. Она была отделена от Антиохской церкви, Византийской церкви. И маленькая молельня не соответствовала возрастному спросу новой религии. И на этом же месте царь Вахтанг Гургасали, основатель Тбилиси, Вахтанг Гургасали, построил уже большую каменную базилику. Вот эта базилика внутри части. Это от колонии базилики Вахтанга Гургасали 5 век. Потом покажу оригинал колонии видно. 4 колонии базилики. Базилика с сооружением без купола. Базилика с сооружением без купола, которая начиналась царь могилы Вахтанг Гургасали, основатель Тбилиси Вахтанг Гургасали, здесь похоронен, и заканчивалась в этой армии. Внутри части трехнефная базилика, форма трехнефная базилика. Архитектор Алсукис переделал достроена большую каменную базилику, крестово-куполообразное сооружение. И уже в 11 веке стало необходимо построить здесь катедральный собор. Не видно его глубина 2 метра. Плащаница здесь нету в Турине, в Италии. Что касается самого названия собора. Как известно из истории религии, Христос был распят в Иерусалиме. Существует исторический источник жития Карпви, жития Грузии. В нем рассказывается, что жители этого города Евреелиос, Лонгилос из Карсани, тоже евреи жили в Грузии 6 века до нашей эры. Евреелиос, Лонгилос из Карсани присутствовали при распятии в Иерусалиме. После распятия им достался Хритон Христа, которого они привезли в Грузию. У Элиоза была сестра Сидония, еврейка Сидония. Эта женщина приезжала к себе Хритон Христа и скончалась от эмоций. Умерла в этом месте. Икона называется Величия Грузии, слава Грузии, Величия Грузии. Святая Сидония лежит внизу. Фонарчик нету, фонари на телефоне. Видите? Святая Сидония лежит внизу. Еврейка Сидония. У Элиоза была сестра Сидония. Эта женщина приезжала к себе Христом Христа и скончалась от эмоций. Ее там на захоронении Сидонии вирус лиманский кедр дерева. В 4 веке, когда решили на этом месте построить первую деревянную церковь, кедр это срубили и заготовили 7 колонн. Одна колонна из кедра
одна колонна оказалась волшебной, она вознеслась на небо, и после молитвы святая Нино, просветительница Грузии, равноапостола, колонна спустилась, а из суруба Ливанского кедра выцепала мира, которая лечила людей, а этому колонну начали звать животворящей. Название этого собора Светицховели так и переводится на русском языке животворящая колонна, колонна, которая дает жизнь. Столб животворящий не видно. Светицховели хранятся 4 большие реликвии святыни. 2 видно, 2 не видно. Притом Христа не видно. В этом кресте хранится часть креста, на котором распяли Христа на горе Голгота, которую римский император Константин Елене ослали подарок царю Мирьяму. Первый христианский царь Мирьяму в 4 веке после принятия Грузии христианства. Оригинал креста видно. Отцепно внутри видно, часть того креста видно. Оригинал крест видно, оригинал Христа не видно. Копия числа. Оригинал крест в 1 веке хранится в музее искусств Тбилиси на улице Шота Руставели, который разрушил Тамерлан в 14 веке. Но собор уцелел, его использовали и вместо конюшни враги осквернили могилах святых царей и увезли драгоценности. Правители грузийской царской династии Багратион Мухранский все. Основатель Тбилиси Вахтанг Горгасали царствовал в 5 веке. Здесь похоронены. Горгасали его прозвали Персией, что в переводе означает волчья голова. На его шлеме вид изображен волчий лев. Он был голиафом 2 метра и 40 сантиметров. Гигант Горгасали 2,40. Горгасали обладал такой силой, что мог на руках донести лошадь в доспехах на гору Алмаз. Он мог одним ударом руки напополам разрезать всадника на коне и догнать убегающего оленя. Во время царствования Вахтанга Горгасали грузийская церковь отделилась от антиохской патриархии и византийской патриархии и стала независимой автокефалией. В 783 году Георгиевский трактат и последний царь Георгий XII. После его смерти Грузия была введена в состав России как губерния, и страна потеряла независимость. В 1801 году уже Грузия колония губерния. Фрески, точнее фрагменты, стеной росписи, датируются поздним периодом, приблизительно роспись можно датировать не раньше 17 века, исходя из художественного анализа фрески. Первоначальная роспись в 11 веке не сохранилась из-за побелки, проведенной русскими экзархами, так называемой реставрации. Нужная фреска 17 века здесь изображена из псалма Давида пророка. Здесь жест восточный, зодиакальный календарь. Илья пророка его икона, здесь в земле хранится его мантия 6 века до нашей эры. Это тот пророк, который был вознесен на небеса огненной колеснице, на небеса огненной колеснице, с небес он сбросил мантию, с небес он сбросил мантию, и она хранится вот здесь под землей 6 века до нашей эры, которую привезли евреи, переезжавшие в Грузию во время уничтожения вавилонским царем Навуходоносором. Уникальный грузинский иконостас был заменен русским деревянным,
კატორიელესა ტვეცტვაბა ზოგჩესტო სვეტი ცხოველი 20 ვეკე რუსკი ძირებიანი კანასტას ბილზამენიო грузинский камень уже это грузинский камень церковь Святого Николая ну, остался сохранился 19 веке. Николай Чудотворец, Иисуса Христа, Божий Матерь, а русский, остался русский икон. Russian Orthodox, Georgia Orthodox. Moshi Аллилуйя, Петросманова видно, Moshi видно. Под стеклом внутри видно. Кость цнанаги, маленький кусочек. вон там. Да. Moshi видно. Первом веке христианство проповедовал первый апостол Христа Андрей Первозванный. Христа напилуется 17 веках. Христа каталони делица Натриауса. Первом регистре изображена Троица Ветхого Завета. Появление трех ангелов Авраам и Сары. Во втором регистре изображены 12 апостолов Христа. Петр, Авель, Зержац Лукацерка. Царицем регистре Святая Троица и 4 символических выражения вещателей. Матфей ангел, Марк, Лука, Иоанн, Архангел Гавриил оповещает Богородицу о зачатии Христа и родишь Бога, который возьмет на себя все грехи человечества. Верхней части собора есть около 60 тайных комнат вокруг. Отсюда не видно 60 тайных комнат, 60 тайных комнат вокруг, которые во время нашествий предназначены для хранения библиотеки и драгоценностей. Туда можно было подняться на веревочной лестнице. А по восточной, так и западной стороне маленькая окошко на углу наверху. Ай, вот видно, на углу наверху. Наступает обжез, наблюдательный глазок, откуда велось наблюдение над врагом. Враги от Монголии. Мы снимали дальше. Здесь представлена сцена Христос во славе. Сама сцена расписи в 11 веке. Но алтарная апсида была заново переписана в 19 веке. Русский художник Иосиф Ильич всех переписал. Да, русский художник русификаторской политики. Ука Грузия, колония, губерния. В каком-то году, когда приняли православие, вот в этом месте поставили деревянный крест. Это такое высокое место, слияние двух больших рек. Кура и Арагви. Арагви впадает в Куру. В общем, получается, это место такое возвышается прямо вместе с падением. На месте этого креста потом поставили крепость. Она входит в список наследия человечества ЮНЕСКО. Почувається Шубян, піднявшись до 200 струї Арагви гори, был монастырь. За горы не видел башни, церковный свод, но не слышно ни кадений благовонных дым, не слышно пения тихий час бродячих Здравствуйте. Лермонтов в исполнении Юрия Серикова. Не видел пешеход столбы разрушенных ворот, вернее, видел пешеход столбы разрушенных ворот, и башни, и церковный свод, и не струится уж над ним кадильный благовонный дым, не слышно тихий час бродячих. Теперь один старик седой, развалин страж полошевой.
отлетает пыль с могильных плит, которых надо говорить. Вот это схема. Извините, ветер. Вот это храм, в котором мы были. Это столица Грузии. До 5 века. Ссылка не расписана. Может, была расписана, но очень сложно с камнем. Это церковь Христа. Этот крест, который поставили, в честь крещения Грузии. Ветром их не выгнать. Стоят, любуются. Дождь кончился. Сильный ветер. Я не знаю. Мы встречались. Мы не зря сегодня пили за погоду. Мы нарушили традицию. Мы обычно пьем вечером, а сегодня утром. Надо начинать новую традицию. И вечером, и утром. Теперь спуск. Покушать и в Тбилиси. А вечером самолет.